То есть вы практически как милиция работаете? Да, практически, да. Только имеете спецзавдания и работаете как милиция? Да. Тогда вы уже поближе, там, наверное, может, знаете больше. Чи происходит сейчас люстрация в органах МВС? И какая ваша думка? Как поменять милицию? Вы теперь уже частина милиции да. выходит. Ну, если мы сейчас будем говорить о области Донецкой, то есть эта проблема, она существовала всегда. То есть они подчинялись одному начальнику, и после этого им ничего не хотелось менять. Мы знаем эти события на Майдане, которые произошли. Тогда милиция Донецкой области стояла на стороне антимайдана. Вот, и вернувшись домой, она начала продолжать те же самые действия по, скажем так, дискредитации скажем, звания там, милиционеров и всех прочих. Процентов 70 милиции, она все была пророссийски настроена. Вот и это, собственно говоря, и привело вот ко всему. Что же касается сейчас уже на освобожденных территориях от ДНР, ЛНР, вот мы видим, что милиция э, ну, как бы не, неохотно идет, скажем, на, на работу с подразделениями такими, как наши, там, там Киев-1, Киев-2 и все прочее. То есть. Поэтому сейчас иллюстрация однозначно должна произойти. Однозначно нужно сменить всех начальников. Уже в городе Славянске такой начальник был помененный. Вот. Сейчас там Игорь Рыбальченко выполняет роль. Главного милиционера города. Ну, пока все идет хорошо. Как это будет в дальнейшем еще неизвестно. В городе Славянске работает целая группа, которая будет перепроверять на профпригодность милицию. Я думаю, что процентов на 50 милиция в городе Славянске и в городе Краматорске будет сменена. А звездки эта группа? Это какая специальная комиссия? Да. Чи? Это специальная комиссия, которая была создана при МВД при Министерстве МВД. Это сейчас, этот процесс, он начался только в местах, которые освобождены, или он уж тревает по всей Украине? Нет, відомо? пока, я думаю, что он, вот этот весь процесс, он идет именно только в тех местах, которые были освобождены, и на место старых милиционеров должны прийти новая, новая кровь, новые люди, которые будут выполнять задачу, ну, не так, как до этого выполнялось этими милиционерами, которые сейчас есть. А от функції спецбатальйонів, Київ 1, Київ 2, ви виконуєте якусь таку проміжну функцію наведення порядку, і потім передаєте це тим міліціонерам. чи ви там лишаєтесь? Да, да. Так, так оно действительно есть. Потому что смотрите, в городе все равно залишається очень большое количество, ну если скажем, не диверсантов, то тех людей, которые имеют на руках оружие. Оружия действительно много, оно было разобрано, оно было роздано э, людям. Многие люди ушли в Донецк, э, ополченцы так называемые, а многие остались в городе. И У них в руках то есть сейчас происходит такая определенная зачистка для того чтобы можно было изъять это оружие и чтобы люди им не могли воспользоваться в какой то там определенной ситуации поэтому батальоны для этого и существуют для защиты населения в данный, в данный период времени для выявления людей с оружием то есть и изъять этого оружия.